Друзья, всем привет! Мы едем дальше по местам Родопской сказки в живописное село Широколыка. Село Широколыка находится на юге Болгарии в горах Родопи, в 16 километрах от курорта Пампорово. Широколыка было основано как поселение в 17 веке, и его название происходит от древнеболгарского слова «лыка», что означает «изгиб». Село сохранило архитектуру в стиле болгарского возрождения, музыкальную культуру, красивую природу и богатую историю. Население села всего 526 человек, исповедуют христианство. Жители остальных сел региона являются мусульманами, поскольку во времена турецкого владычества здешнее население было насильственно обращено в мусульманство. Широколыка известна своими красивыми, аутентичными родопскими домами, расположенными амфитеатрально по обеим сторонам реки. В 1834 году в селе Широколыка была построена церковь Успения Богородицы всем населением села всего за 38 суток. Село известно и сохранившимся фольклором. Там родились одни из самых известных певцов и волынщиков в родопском фольклоре. В 1972 году в селе было основано Национальное училище фольклорных искусств. Мелодичные и лиричные родопские песни, сопровожденные национальными музыкальными инструментами, известны во всей Болгарии. На этом всем пока, до новых встреч!